Аделька. Сегодня мы приехали в самое большое озеро в Беларусь. И сейчас я вам покажу его. Мы тут на красоте стоим, сейчас я вам покажу. Вот тут лебеди плавают. Красивые. Мы тут любуемся ими, смотрим, потом пойдем на другую сторону куда-то. Вот такие вот лебеди тут есть. Красивые лебеди. Тут есть еще тут еще уточки плавают. Ой. Тут есть не только уточки, но и маленькие лебеди, и уточки. Тут много чего есть такого красивого. Ну, как-то так. Лебеди вот. Такие вот красные лебеди. У него даже крылья чуть поднялись. Вот уточка вроде бы. Может, не уточка. Ну, как-то такое. Красивые такие лебеди. Так что вот такие вот лебеди.